Переехав в новое пространство жизни, в новый дом, который я называю «Маяк на набережной», я здесь навела уют и порядок в своем тамбуре, где живем с соседями. У нас там одна дверь и 3 квартиры. Покрасила. Первым делом я приехала, покрасила плинтуса, навела такой уют женский. И вот сейчас, на этот лунный месяц, я решила дать такую дань вот этой красивой природе, которую я каждый день вижу из окна. К сожалению, я уже второй год наблюдаю, она не ухоженная очень, обслуживает ее компания ужасная Москвы ГБУ «Жилищник». И ее вообще не убирают. Там листья, камни. Это все так грязно смотрится, некрасиво. И я подошла как-то даже к дворникам, спросила вообще, кто ответственен за эту территорию. Они сказали, это не наша территория, они как-то ближе к дому метров 5 еще подметают, а все остальное, оно завалено. И вот эта неустроенность, неухоженность, я ходила, смотрела и приняла волевое решение вот полюбить так землю, где я живу, и решила почистить ее. Купила грабли и пакеты мусорные. Пока набирала, куча стояла, собирала. Люди ходили, смотрели по-разному. Я чувствую взгляды и мысли окружающих. Я была в наушниках. Вы знаете, подходит ко мне пожилой мужчина, прям просит, чтобы я сняла наушники. В глаза мне смотрит и говорит: спасибо вам за вот это. У меня такое сияние пошло и тепло. Знаете, просто слово, искренняя благодарность наполняет, открытое. Сам он уже так не сможет, возможно, сделать. Возможно, он вот здесь живет, а ценность ощутил. Мало кто так делает. И начала собирать кучи. Это я только начала, это еще в более-менее чистой части была. Увидела, что уходит огромное количество у меня пакетов, потому что там ветки, что-то рвется. Они быстро наполняются, потому что, мне кажется, это годами не убиралось. Вот. И я поняла, что такая затратная часть, это большие пакеты. Поэтому обратилась за поддержкой к миру. Мне сейчас это ценно. И моя искренняя благодарность за материальную поддержку в моей медитации.